Пожар вспыхнул в многоэтажном доме, расположенном по адресу Куйбышева, 48, литера В, около 16 часов. Дым, поднимающийся над кровлей здания, дал тревожный знак жителям дома, после чего силы всех жильцов были брошены на ликвидацию возгорания. Были вызваны пожарные. Как рассказал один из жителей дома, на днях управление им должно было быть передано из рук ТСЖ Куйбышева, 48 в руки новообразованного товарищества. ТСЖ Куйбышева, 48 не ведет никаких работ по восстановлению дома. Жителям все это надоело и организовано было 12-го, зарегистрировано в налоговой ТСЖ «Наш дом» в данном доме. На 1 сентября была назначена передача ключей от всех технических подвалов и документации, соответственно, на этот дом. ТСЖ Куйбышева, 48 не передала нам ни ключи, ничего, то есть, а наоборот начала вести вот эти работы. Опять вы видели людей, которые работают там неизвестной, непонятной кавказской национальности. В доме производились сварочные работы, ремонтировались трубы отопления, прорыв которых когда-то вызвал потоп. Именно в процессе проведения сварки и возник пожар. Силами жителей дома пламя удалось удерживать до приезда пожарных. Дом является третьей степени огнестойкости с двухступными деревянными перекрытиями и перегородками. Он очень сложен для тушения. Если пожар уйдет, он будет гулять по всему дому. Через 7 минут первые пожарные подразделения были на месте пожара, и стволы были переданы в чердачное помещение. Были эвакуированы 3 рабочих, которые подручными средствами пытались погасить неконтролируемое горение. Какие работы-то делали? Трубы покрасили. Покрасили? А что варили? Не знаю, я не видел. Через некоторое время с возгоранием удалось справиться. После разборки и проверки конструкций операция по ликвидации возгорания перешла в финальную стадию. По предварительной версии, под причиной возникновения пожара рассматривается несоблюдение правил пожарной безопасности при проведении сварочных работ. Площадь и ущерб устанавливается.